Всем привет! Сегодня мы будем... Это вторая часть по Ганнестерсу. Забираем этого. Мы сегодня так, мы пока никто не забавляется. Мы мега квест. Что? Мадам? Что нападает? Что нападает? Нормально. Сколько всего называется? Погнали, берем Эльхарчика, а нет, погнали на всех. Эльхары, если честно, не проката. Ну, не надо прокачивать. Так, давайте мы апнем на всех бойцах наших. 100 кубков. У нас 9 бойцов. На 6. Сейчас и в мое время, и вообще всегда сложно закачивать бойцов, потому что когда монеты заканчиваются, а точнее легко. Я просто по миллиарду. Если честно, нифига. Спасибо, за меня подписались 4 человека, но по сути это первый подписчик, потому что подписался я с телефона, моя мама, кто? Мой друг, я его попросил, и вы еще кто-то из вас подписался. Спасибо за то, что подписался на мой канал. Кто в Ютубе, дам вам совет. Снимите просмотры, потому что просмотры нельзя убрать. То есть, например, посмотрел человек видео, и он не может сделать типа. Так, просмотр ему не засчитаем. Уже 200 с чем-то просмотров. Вы, кстати, вы под последним видео, походу, набрали подписку, да? Давно все походу. Так, идет. Столкновение. Пинчики кидают. Я вам туда нет. Убери. Лейн. Блин, один и голый. Да. Есть монеты. Только видите-ка. Опять зачем? Тут бойца. Должны найти субботку тут.
Короче, не помню, начинаем тащить на этого. Вот почему я не прокачал? Надо, чтобы в первый день кайфово игралось. Издеваешься? Ну, это помогает ходить. Это помогает ходить. Иди сюда. Сиди, убраться. А как это ты его не разрушился? Это не издеваетесь! Нет? Только новенькие. Давайте, идите сюда, кушайте. Это сейчас музыка. Это не записать. Минус один. Минус второй сделаем. Минус третий. Хочешь сделать? Что ты хочешь? Не хочешь. Что ты хочешь? Минус 3 сделаем. Команду плюс. Пять красивых побед. Сейчас будет моим разопасом хорошо.
для звуков, только различать слово байт.